Вот наша печь Верона. Как я ее затапливаю? Во-первых, дрова. Евродрова. Кубики. Закладочку уже осуществил. Вот таким вот образом все это делается. Открывается специальным ключиком. Теперь открываем. Закрываем. Закрываем здесь. И наблюдаем, как быстро все начинает вспыхивать. Стекло немножко закопченное, поэтому не очень хорошо видно, возможно. Для улучшения тяги приоткрываю дверцу, сразу начинает все выть. Через некоторое время продолжу запись. Прошло минут 15. И что мы сейчас делаем? Закрываем нижнюю заслоночку и смотрим. Закрываем заслоночку, сейчас буду закрывать, смотрим, что происходит с пламенем. Пламя стало чуть менее интенсивно загорелось. Закрываю заслоночку. Вот эту минимально ставлю. Подача воздуха сверху осуществляется вот отсюда, через эти отверстия. Видно, как они, дровишки, очень красиво облизываются кирпичики. Теперь пробуем закрыть верхнее отверстие. Горение все равно продолжается, значит, происходит доступ воздуха. Подсос воздуха, значит, осуществляется. Проходит где-то через неплотности. Все равно будет гореть. Все равно горит. Теперь вот сзади находятся воздуховоды. Где находится одно смежное помещение, второе другое. Воздуховоды не утепленные. Но воздуху туда, я понимаю, идти сложнее, так как открыты здесь, на печи, вот эти жалюзи или отверстия для доступа теплого воздуха, поступления. Пробуем закрыть их. Раз. Два. Увеличиваем интенсивность горения. Пробую посмотреть, что происходит. Ну, отсюда слегка теплый воздух дует. Слегка теплый воздух. Вот такое вот у меня сделано решение, иначе не получалось. Я думаю, когда будет там активнее температура, будет подует и отсюда сильнее воздух.